Почти. Такой прекрасный Руслан. Ну вот все квадратно. Когда ты не сидишь, можно это вынести. Ставлю за углом. Как готовится. Самообслуживание. Давай, руки ноги дай, по-русски. Пробуйте. Давай. Походил-то там, ну надо до конца делать. Ну, задерживаюсь от голова одного. Да, как все делается. И сразу переставляется пятки на ягодицу. Все, почувствовал, сел. Вторая нога попроще стала. Свои коленки. Почувствуйте, сидите. Теперь берешь ноги и ставишь себе. Подгибаешься так, чтобы пальцы упирались в него вниз. Когда почувствовал форму, значит стало. Мягкий. Ты сгибаешь коленки, сгибаешь, давай ему площадку, да? Можешь положить себе свои колени на грудь. Так будет проще. Все, как будто бы стоишь. Классно. Да? Так ты сказал. Когда будешь садиться, не двигаться, да? Так же постепенно, мягко ждешь, когда пальчики коснутся ягодиц. Приседаешь.
основная задача повторить. Пятку. Держим, держим, очень медленно. Там есть вторая нога. Короче, а ты где? Видишь, сколько до кукольного театра доезжаешь, со стороны кукольного театра заходишь, идешь по центральной аллее и смотришь просто по правой стороне. Ну где-то примерно посередине. Да. Зачем ты едешь? Если посадишь. На грудь? Так, вторая нога. Руки выпрями. Так, фиксируется. Сгибаешь мышцы, поставишь. Тебе расслаблено практически. Да, на грудь положили. Обратно. Также упор в ноги даешь сначала. Начинаешь поднимать свои. До пятки. Поднять. Лидер. Куда больше. Варианта больше нет. Нет, вариант есть, может есть. Вариант есть всегда. Могли дальше, могли сюда. Да, вот так, вот так, потяни меня, потяни. Позвоночник не растяните, пожалуйста. Да, на колени? Ты любишь. Ну, не обязательно. Куда меня? Куда меня? Да, давай. Так я в трубу не попаду. Рвите, рвите. Лучше все равно через заднюю птицу, вот скажу, что делать. Теперь ты разводишь носки. Да, я развожу ноги. Вот я хочу сначала. Ой, как легко еще. Так. Куда повезет? Ветер, да. Ветер. Давай. Очень. Яля? Нет, это сложно. Вообще не люблю. Садишься и чуть-чуть встала. Подвес. Где понятно?
Да есть, этот, тоже, молодец. Можно не четвертование. Все-таки надо его так в армию вытягивать. Да. А ты попробуй. Попробуй. Больно хоть? Да, можно дает. Оп. Тихо. Прям на устах. Ну да, Девушки делят. Только да. да. Да? Я меняю. Через задел. Ладно, так поставь меньше. Место, да? Вот на ножке повыше. Место для него. Городят на повыше. Вот сюда. О. Да, то есть когда ты